Ресурсний центр, де проводитимуться різноманітні заходи за участю громадських активістів. Він у Бердянську буде. Наразі ці приміщення в будівлі на Лісках почали ремонтуватись за кошти ПРООН. Плануються 2 тренінгові кімнати, адміністративне приміщення, кабінети медіатора та психолога. Это центр евроинтеграции, где будут направлены идеи, разрабатываться стратегия по европейским ценностям, то есть вводиться и, соответственно, будем стараться привлекать инвестиции в наш город с Европы. Будет проводиться различные мероприятия, тренинги, какие-то группы самоподдержки, и так далее. То есть все зависит от того, какие идеи у наших коллег будут и у нас. Ще раз наголошуємо, цей ремонт проводитиметься за рахунок коштів ПРООН, а от заходи тут організовуватимуться безкоштовно. Пространства будут бесплатно, конечно, предоставляться. А ремонт за чий счет? Ремонт за счет програми ООН з відновлення та розбудови миру. За планом, на облаштування ресурсного центру має піти більше 1 мільйона гривень, не з місцевого бюджету. Щодо фронту робіт, то вони не надскладні, не на камеру сказали нам будівельники. До речі, це бригада з Токмаку, котра облаштовувала дитячий садочок на Європейській. Зроблено добре, тож переживати не варто. Хоча, звичайно, приміщення в не найкращому стані, та й передбачити якісну проводку, доступність кімнат для всіх і таке інше потрібно. Допустим, вот здесь будет такое креативное пространство. В общем, тут будут мешки, то есть, такое, знаете, более молодежное. А другая часть, она будет более строгой. Як раніше і планувалось, на цьому подвір'ї теж проводитимуться різноманітні заходи. Когда вот эта часть отремонтируется, мы там будем рисовать вместе с молодежью нашей картины. Это будет музей такой гендерный, гендер для всех. То есть с подсветкой, все как положено. То есть это действительно будет классно. Я уже придумала там инсталляцию. Я надеюсь, что я найду материалы. То есть это будет классно. Плюс у нас закупаются стулья, которые выносятся. У нас уже есть оборудование для того, чтобы и летний кинотеатр проводить, да. Мы сделаем небольшую сцену, это будет и летний театр, и кинотеатр, и просто площадка для того, чтобы под открытым небом, так как у нас карантин за карантином вечно, то есть чтобы не внутри, допустим, всем толктись, а внизу на открытом воздухе, на свежем что-то проводить классное и клевое.